Добрый день. Меня зовут Арюна. Мой билет. На ваш взгляд, что такое мода? Мне кажется, это вопрос довольно двухсмысленный. Потому что для некоторых это профессия, для кого-то это более как хобби, увлечение. Ну, я считаю, что мода, прежде всего, должна быть удовольствием. То есть не то, что должна как-то одеваться так или так, потому что в этом месяце это модно, а потому что тебе это идет и хочется какого-то разнообразия. Ты также видишь, кто ну, увлекается этим, а кто нет. То есть это какое-то развлечение у людей тоже на хобби. У меня есть лучшая подружка, и она работает профессиональным стилистом. И для нее мода это все, это ее жизнь. И поэтому я тоже немножко вижу часть этой сферы. По-моему, это очень интересно. Это такая, ну не то, что люди думают, профессия немного не глубокая. На самом деле там столько же и бизнеса, столько же и финансов и маркетинга. Так что я считаю, что мода должна быть в нашем обществе. Ладно, спасибо за внимание.